Bien, Alex, Итак, Алекс, avec quoi tu es? с чем ты? Я до сих пор не выбрал Jusqu'ici, je n'ai pas choisi одну из двух тем. un des deux sujets. Одна это Le premier, c'est психотравма, которую я перенес une trauma que j'avais eu месяц назад. il y avait un mois, psychologique. Просто я чувствую в этом какую-то энергию. Et je sens une énergie. Вернее, наоборот, Non, мне кажется, au что contraire. недостаток энергии. Au contraire, il me semble qu'il me manque d'énergie à cause de cette trauma. Параллельно меня волнует тема Et en même temps, проблемы c'est important просить pour moi помощи. la question, le problème de demander d'aide, demander l'aide. Pour toi, ce sont deux thèmes différents, То есть для тебя это две разных темы. ou c'est le même thème? Или это одна и та же. Но, наверное, связано. Elles sont liées. Est-ce que tu me dis qu'il y a un mois, tu as vécu un trauma, et par rapport aussi à ce trauma, c'est difficile pour toi de demander de l'aide? То есть ты мне говоришь, правильно я понимаю, что ты говоришь, что месяц назад ты пережил травму, и теперь из-за этой травмы тебе тяжело просить помощь? Просить помощь в работе с этой травмой. Да, и это продолжается. Oui, ça continue. Мне сложно просить помощи. C'est difficile de demander. Мне неприятно просить помощи. C'est pas très agréable. Я не люблю просить J'aime помощи. pas. И faire ça. испытываю ощущение унижения. Tu dis que tu n'aimes pas demander de l'aide. Ты не любишь просить помощь. Чаще всего, когда я обращаюсь за Le помощью, plus souvent, quand je le demande будь то это чиновник, будь то это друг, à n'importe qui, un ami ou un employé, или подруга, une amie, я оказываюсь в роли какой-то, прогибаюсь, униженной. j'arrive dans un rôle, je prends un rôle de quelqu'un qui demande quelque chose. Неприятно. C'est pas agréable. Oui, en quoi c'est désagréable pour toi? И что неприятного? И я не чувствую равенства с тем человеком, у которого прошу. Je ne me sens pas au même niveau avec les personnes Будто я прошу à qui je demande. Tu te sens inférieur? Inférieur? Plus bas? Mm. Ты чувствуешь себя униженным? Tu demandes? Чаще после. Plutôt après. Ну вот, да, мне в роли просителя мне неприятно. Oui, c'est pas agréable de demander, d'être У меня меняется голос. inférieur. Ma voix change, Я не чувствую свободы. je ne sens pas de liberté, Я чувствую себя постоянно в какой-то роли просителя. je me sens dans ce rôle d'inférieur, de demandeur. Et donc tu préfères ne pas demander pour pas sentir cette infériorité? И поэтому ты предпочитаешь не просить, чтобы не чувствовать эту униженность. Я избегаю просить. J'évite de demander. А когда попадаю, все равно Mais quand ça arrive, в социальном контексте, ну где угодно, dans un contexte social, мне n'importe приходится просить, мне неприятно. quand je dois demander, c'est pas très agréable. Donc même si c'est pas agréable, tu peux le faire quand même. Но даже если это неприятно, ты все-таки можешь это сделать в каких-то случаях. Я могу это сделать. Je peux le faire, Я это делаю. je le fais, И избегаю. mais j'évite. D'accord. Et de demander à faire cette séance, est-ce que c'est désagréable? А попросить провести этот сеанс тоже неприятно? Я волновался Je m'inquiétais и волнуюсь. et je m'inquiète. Ну, я сейчас не чувствую, что ты выше меня. Je ne sens pas maintenant que tu es plus haut que moi Униженной et je совестью. suis inférieur.
Но я, наверное, и не формулировал так, что я прошу тебя о помощи. Mais je le formulais pas comme ça, que je te demandais de l'aide. Mais moi, je voudrais te demander quelque chose. Я бы хотел такое что спросить. Il m'a semblé comprendre que demander de l'aide, ça te plaçait donc dans une situation d'infériorité. Мне показалось понятным, что просить помощи, прошение помощи тебя помещает в ситуацию униженности. Et donc, ça contenait, là c'est un mot à moi, c'est pas à toi. Je vais utiliser un mot à moi, ça contenait comme une sorte d'humiliation. И то есть это создает какую-то ситуацию сожаления. De se sentir plus infériorisé. Тебя, когда ты чувствуешь себя более униженным. Donc ce que je voulais te demander, c'est s'il y a un moment dans ma manière de t'accompagner. Я хотел бы тебя спросить, есть ли как бы момент в нашем общении, когда я бы мог как-то быть с тобой? Tu sentais que la façon dont je fais, ça pouvait t'humilier. Это не жалеть, а что кто-то тебя заставляет почувствовать, что ты делает, чтобы ты почувствовал себя униженным. И он спрашивает, есть ли место в нашем общении, могу ли я как-то так сделать, чтобы ты себя не чувствовал униженным? Où tu en es là? Où tu en es? Je sais pas. J'ai expliqué ma faute avant. Donc ma demande, c'est si tu sens que je t'humilie ou que je te rends inférieur, То есть чувствуешь ли ты, что я тебя унижаю? Que tu puisses me le signaler. Можешь ли ты мне это показать? Dans notre travail. В нашей работе. Parce que moi, j'ai pas le projet de te rendre inférieur. Потому что мне совершенно не хочется тебя унижать. Mais je peux le faire sans le vouloir. Но могу это сделать не желая. Ну, вот в нашей работе пока я еще не понимаю, как это. Dans notre travail, je comprends pas. Сделать, или как это, я думаю, Je sais pas comment on peut faire ça. Минимум мне нужно просить. То есть сейчас ты вышел ко мне, я вышел к тебе. Tu es sorti et moi je suis sorti. Как-то это обусловлено контрактом. Donc c'est un contrat. Как будто бы вне меня. C'est hors de moi. А когда вот от меня зависит, вот я от тебя чего-то хочу. Et quand ça dépend de moi. Пока я еще это даже не сформулировал. Quand ça dépend de moi, que я еще в эту роль не попал. Как минимум я должен произнести: Жан, я прошу тебя помочь мне. Au moins, je dois dire, Jean-Marie, je te prie de m'aider de résoudre ce problème. Et вот теперь я уже чувствую неудобство. Et maintenant, je sens confus. Если вот эта просьба или вот этот процесс будет продолжаться, я испытываю ощущение. Si ce processus va continuer, je vais me sentir inférieur. Пока ты ничего не сделал. Jusqu'ici, tu as fait rien. D'accord. А я уже чувствую. Mais je le sens déjà. Ok. Alors, comment on peut entrer dans le thème qui te préoccupe? И как мы можем войти в тему, которая тебя волнует? Я о себе тебе сейчас сказал. Je viens de raconter de moi à toi. Пока я еще не почувствовал вовлечения тебя. Mais jusqu'ici, je sens pas. И твое внимание. Je sens que je suis confus. Et je sens ton attention. Пока больше ничего. Mais c'est tout pour le moment. Oui. Alors comment tu pourrais me faire entrer dans ton thème? И как бы ты мог меня ввести в свою тему? Ну, например, таким вопросом: хочешь ли ты мне помочь? Par exemple, par une question, est-ce que tu veux m'aider? J'accepte a priori cette possibilité. Я принимаю априори возможную помощь. Je ne sais pas si je vais en être capable. Я не знаю, я способен ли я на нее. Mais j'accepte d'essayer.
Но я принимаю попытаться попробовать. Я понимаю тебя, я чувствую тебя. Je te comprends, je te sens. Давать помощь для меня это естественный процесс. Donner de l'aide, c'est naturel pour moi. Я это делаю с C'est удовольствием. normal et je le fais avec plaisir. Головой я понимаю, что это нормально помогать друг другу. Par ma tête, je comprends que ça aide И не обязательно даже расплачиваться. à d'autres personnes et il ne faut pas me payer. Почему я попадаю в эту роль, я не понимаю. Mais je ne comprends pas pourquoi Как я туда попадаю? comment je commence à jouer ce rôle, В роль просителя и униженного. au rôle de demandeur. Quand tu aides les autres, Когда ты помогаешь другим, tu veux les faire sentir inférieurs ты хочешь их заставить почувствовать себя униженными, ou tu veux te sentir supérieur? или ты хочешь себя почувствовать выше? Мне приятно, когда от меня зависит, что человеку стало лучше, Ça me fait plaisir легче. quand ça dépend de moi que Мне quelqu'un приятно soit... получать благодарность. Мне приятно, когда от меня зависело, что человеку стало лучше. Oui, ça me fait plaisir. Я не ощущаю, что я выше. Et je ne sens pas supérieur. А может быть, даже наоборот, мы стали ближе или Peut-être on est devenus plus proches et au même niveau. А может быть, это приятно от того, что я испытываю нужность. Donc à ton avis, c'est possible d'aider quelqu'un sans être supérieur. То есть, на твой взгляд, можно помочь кому-то, не быть при этом выше его? Ну, в данном вопросе, наверное, да. Dans cette question, oui. В данном вопросе я чем-то обладаю, что-то имею, или я Je possède quelque chose. более свободный. Ну, у меня остается вот эта твоя мысль, твое послание о том, что ты можешь, Je me rappelle de ton message, готов помочь, если сможешь. que tu es prêt d'aider si tu seras capable. Ты можешь мне помочь, ты можешь мне не помочь. Tu peux m'aider ou ne pas m'aider По разным причинам. pour différentes raisons. Et alors, comment il résonne en toi ce message? И как в тебе отзывается это послание? Ну, я поймал себя на чувстве, что, J'ai может быть, я remarqué- предвосхищаю, J'ai remarqué un sentiment que peut-être ожидаю j'attends либо отказ, либо то, что ты, например, мне не поможешь. Или не смог помочь. soit un refus, soit que tu seras incapable Ну, не смог или отказался. de m'aider. Может быть, я боюсь как раз вот этого. Peut-être j'ai peur de ça. А может быть, меня это грузит. Peut-être ça me presse. Est-ce que je peux comprendre que ce qui te fait peur, c'est Правильно ли я понимаю, что quand tu te sens un peu faible et avec besoin d'aide? тебя заставляет бояться, то, что ты можешь чувствовать себя немного слабым, и Ce qui te нуждаться fait в peur, помощи, c'est de rencontrer и тебя заставляет бояться, de la part de l'autre du rejet ou de l'abandon. бояться то, что ты можешь получить от других. Отказ. Да, я думаю, да. Oui, je crois. То есть мне кажется, что я проскакиваю вот этот момент, Il me semble que je passe ce moment, что ты можешь помочь, что можешь не помочь. que tu peux aider ou ne Это pas может быть не aider. в твоих силах Peut-être tu n'es pas capable, или не в твоих планах. И тогда мне придется начинать это заново с кем-то et другим. donc il faudra le continuer, le recommencer avec quelqu'un d'autre. Je n'ai pas envie de te mentir, И я не хочу тебе лгать, parce que pour le moment, je sais pas de quoi il s'agit, потому что на данный момент я не знаю, о чем идет et речь, donc je ne sais pas du tout si je suis capable ou si je suis pas capable. и я не знаю, способен я или нет. C'est pour ça que je te dis, moi je mets mes forces à ton service, Поэтому я тебе говорю, что я предоставляю свои силы, mais pour le moment, je sais pas au Твоим service de услугам. quoi. но пока что не знаю, Donc, зачем. То, что ты сейчас сделал, этого достаточно. Ce que tu as fait maintenant, c'est suffit. Потому что мы разбирали сам процесс обращения за помощью, и через какие этапы я прохожу, Et les étapes que je passe, и чего я боюсь, et de quoi j'ai peur, и что преждевременно меня грузит. qui me presse,
avant tout. Mhm. Alors, quel va être pour toi le pas suivant? И каким будет для тебя следующий шаг? Pour toi ou pour nous? Для тебя или для нас? Я думаю, что мы можем завершить. Tu crois qu'on peut s'arrêter là? Tu crois ou tu es sûr? Ты уверен или думаешь? Comment tu fais ton choix? Как ты делаешь выбор? Сейчас я сделал выбор головы. Я подумал о том, J'ai что pensé que по процессу обращения за помощью и что меня сдерживает от обращения. dans ce И как processus, я попадаю в состояние... Сейчас я вот сравниваю униженность или это подавленность. То есть, когда я обращаюсь за помощью, я оказываюсь в роли, вот, может быть, подавленности просто. Et alors, à cette réflexion par la tête, и этим размышлением головой si tu ajoutes ce que tu es en train de sentir, ты добавляешь то, что ты чувствуешь, ce que tu es en train de sentir dans ton corps et ce que tu es en train de sentir dans tes sentiments. то, что ты чувствуешь телом, в чувствах своих. Qu'est-ce que tu peux repérer? Что ты можешь добавить об этом? Ну вот это я осознаю, Ça, j'en suis conscient. По этому процессу осознания вроде бы достаточно. Но по чувствам остается ощущение незавершенности, Mais какой-то le sentiment, j'ai un sentiment. Donc, est-ce que je comprends bien si je comprends que avec tes sensations et tes sentiments, Я правильно понимаю, что со своими ощущениями и чувствами pour toi, c'est pas fini, для тебя не закончено, mais avec ta pensée, c'est fini. но с мысленной деятельностью закончено. Да. С волнением я еще не понимаю. Je comprends pas pourquoi cette inquiétude. Не знаю, где, как его разместить. Comment le placer? Ça veut dire qu'il y a une sorte de séparation dans ton expérience. То есть есть разделение в твоем опыте. Il y a ton expérience sensitive et émotionnelle et d'une certaine couleur. Есть чувственный и эмоциональный опыт какого-то Et цвета, ton expérience de pensée est d'une autre couleur. твой умственный опыт другого цвета. Вероятно, да. Je crois que oui. Mais avec deux couleurs différentes, on peut faire un beau tableau. Но из двух разных цветов можно нарисовать красивую картину. Comment ça t'intéresserait d'essayer de faire rencontrer les deux couleurs? Тебе было бы интересно встретить эти два цвета? Comment on pourrait faire ça? И как можно это сделать? Но у меня желание просто поблагодарить J'ai une envie тебя. И, вот tout simplement te телом, remercier, Просто по руку пожать и все. mais le corps demande de ta main. Это эксперимент или это завершение, я узнаю только после этого. Est-ce que pendant quelques minutes, ça peut t'intéresser d'écouter ton corps plus attentivement? Может быть, тебе интересно послушать свое тело в течение нескольких минут более внимательно. Ну, по ощущениям, по чувствам у меня, конечно, незавершенность по поводу травмы. А головой я думаю о том, что имеет ли смысл новый цикл. То есть я могу, конечно, попросить еще Je peux te demander, je peux demander encore, mais c'est un nouveau travail. тебя помощи Demander de в l'aide плане à работы toi с травмой. pour travailler avec le trauma. Moi, je t'invite pour le moment, plutôt essayer de faire l'expérience de ne pas réfléchir. Я тебе предлагаю провести эксперимент, Ça, попытаться, tu sais très bien le faire, попытаться не размышлять, это очень хорошо умеешь, mais d'être attentif à l'évolution de tes sensations. но внимательнее отнестись к развитию своих Simplement. ощущений. Всего-навсего. Parce que quand tu me dis, quand tu me dis qu'au niveau de tes sensations, tu sens que c'est pas fini avec le trauma, Потому что когда ты говоришь, что на уровне ощущений ты чувствуешь, что с травмой незавершенность, pour moi, ça, c'est pas une sensation. для меня это не ощущение, Ça, c'est une pensée. это мысль.
Я чувствую волнение, и я Je sens une хочу inquiétude проработать травму. et je veux travailler sur trauma. Tout de suite, qu'est-ce qui t'inquiète? А что сейчас тебя волнует? Меня волнует то, что люди будут, группа, Parce que les gens которая groupe. сидит, qui est là будет привлечена к новой работе, va être которая будет продолжаться со мной. impliqué à un nouveau travail avec moi. И меня беспокоит слишком много времени, которое займет. Et je m'inquiète aussi parce que je vais prendre trop de temps. Меня волнует, как ты отнесешься к тому, что у меня эта мысль, что это два цикла и двойная работа. Меня волнует то, что работа с психотравмой и с телесной травмой, она может быть... Меня волнует, что ты можешь отказать. Donc ton inquiétude, c'est l'organisation d'un certain nombre de catastrophes possibles. Твое волнение – это организация определенного количества возможных катастроф. Je peux te refuser. Я могу тебе отказать. Le groupe peut s'impatienter. Группа может заскучать или выйти из себя. Plein de catastrophes peuvent se produire. Большое количество катастроф может произойти. Я ловлю себя часто то, что фиксируюсь на негативе. Но меня это же беспокоит. Mais je m'inquiète de ça. Pour moi, ça me paraît important d'identifier ça. Для меня важным, кажется, это идентифицировать. Pour moi, c'est pas en termes d'idées négatives. Это для меня это не в терминах негатива, mais c'est en termes d'anticipation. Но в терминах неприятия. D'anticipation de catastrophes. Понял. Предвосхищение катастроф. Et c'est cette anticipation de catastrophe. И это предвосхищение катастроф. C'est quelque chose dont tu te sers pour t'empêcher. Это что-то, чем ты пользуешься, чтобы себе помешать. Trouver les moyens de satisfaire ton besoin. Найти средства удовлетворить свои потребности. Par exemple, ton besoin d'aide. Например, свою потребность в помощи. Что с помощью предвосхищения катастроф я Avec cette пытаюсь anticipation des catastrophes, j'essaie просить о помощи. de demander de l'aide. Non. Нет. Au contraire, tu t'en sers Ты pour t'empêcher de demander. с помощью этой предвосхищения катастрофы пытаешься помешать себе попросить помощь. Comme une justification de ne pas demander d'aide. Как подтверждение того, что не надо просить помощь. Et moi ce thème que tu évoques là, Тему, которую ты затрагиваешь, ça me touche beaucoup que tu le poses dans ce groupe. Меня трогает то, что ты ее располагаешь в этой группе. Et parce que c'est aussi dans un certain contexte. Потому что это в определенном контексте. Nous sommes un contexte. Мы — это контекст. Et avec ce qui s'est passé ce matin, С тем, что произошло утром, moi j'avais aussi une certaine inquiétude. у меня тоже было некое волнение. Je me disais, mais comment dans ce groupe, les personnes peuvent se donner ou ne pas se donner du soutien. И я себя спрашивал, как в этой группе люди могут давать или не давать поддержки. Et ce que tu dis là, А то, что ты сейчас говоришь, à nouveau pose cette question. заново ставит этот вопрос. Moi, j'ai besoin de parler de mon trauma. Мне нужно поговорить о моей травме, Mais j'ai peur que si je parle de mon trauma, но я боюсь, что если я буду говорить о своей травме, le groupe va penser que je prends trop de place. группа подумает, что я занимаю слишком много места, Jean-Marie va peut-être me rejeter. и Жан-Мари, возможно, меня оттолкнет, Jean-Marie ne va pas me soutenir. и Жан-Мари меня не поддержит. Ou des choses comme ça. Такие вещи все. C'est-à-dire qu'à nouveau, tu nous poses à tous То есть ты нам заново la question de notre soutien. ставишь вопрос нашей поддержки. Comment nous sommes capables ou pas capables
способны ли мы или не способны de donner du soutien à quelqu'un. дать кому-то поддержку. Если бы я завел просто одну из тем, у меня бы этого бы не было. Для меня это идут темы дуплетом. Il n'y avait pas de ça. C'est pour moi que ces deux sujets sont liés. Возможно, я просто вот не смог решить, какую тему, Peut-être je pouvais pas, какой темой заниматься, je pourrais pas décider, choisir le sujet, хотя мы занимались темой обращения за помощью. même si on a discuté tout de suite le sujet de demande de l'aide. Если бы я взял травму, Si j'aurais choisi le trauma, к второй теме я бы не подошел. j'ai jamais, Не заявил. j'aurais pas parler de l'autre sujet. Oui, mais en même temps, ce que je veux dire, c'est que je crois que pour parler d'un trauma, Я думаю в то же время, что чтобы суметь говорить о травме, il me semble qu'il est nécessaire de se sentir en sécurité. необходимо чувствовать себя в безопасности. Конечно. Bien sûr. Et moi, ce que je comprends aussi, c'est que pour le moment, pour nous tous, И что я понимаю еще, это то, что для нас всех la sécurité n'est pas encore в suffisante. данный момент безопасность недостаточная. Donc, pour moi, à la fois, tu as fait un certain travail pour toi. То есть для меня, с одной стороны, ты делаешь pour, какую-то работу для explorer себя, un peu plus, чтобы исследовать, dire, ne pas dire, говорить или не говорить, demander de l'aide, ne pas demander de просить l'aide, помощи или не просить помощи, de quoi il s'agit, о чем идет речь, qu'est-ce qui est concerné par ça. что в этом содержится. Mais Что en même temps, j'entends que tu as fait aussi un travail pour le groupe Но в то же время я слышу, что ты делаешь какую-то работу для группы et pour les sécurités du groupe. и для безопасности группы. Qu'est-ce que tu sens là tout de suite? Что ты сейчас чувствуешь? Juste tout de suite. Вот прямо сейчас. Ну, я чувствую поддержку Je sens ton soutien. твою. Ну, я чувствую поддержку группы. Et je sens le soutien de groupe. И я чувствую, ну, я-то готов проработать любое количество времени своей травмы. Je peux travailler mes traumas. Mon trauma. Сейчас я чувствую то же самое, Maintenant, je sens le même. о чем мы говорили вот, большую часть сессии. De quoi on parlait pendant А presque toute la session. у меня барьер. J'ai une barrière Просить. Мне кажется, что pour demander это слишком много. un blocage. Je crois que c'est trop. Что моя просьба, она как будто бы чрезмерна. Que ma demande, c'est Как trop. злоупотребление, что ли. Мне неудобно все равно. Je suis confus. Je reçois pas ce que tu me dis comme une confusion. Я не очень понимаю, понимаю, как бы получаю то, что ты мне называешь неудобно. Je le reçois comme une grande hésitation. Я это скорее понимаю как большое сомнение, колебание, lié à ton expérience antérieure. Что я как-то в своем представлении связываю с твоим опытом внутренним. Сейчас я первый раз осознал, что вот все-таки J'ai compris pour la première fois que я сейчас испытываю стыд, который j'ai часто honte maintenant, mais подавляю. cette honte, je l'ai pas souvent, И мне просить буквально стыдно. donc j'ai honte pour demander. Я это делаю как-то по-другому. Je le fais autrement, donc. Вот сейчас я реально нахожусь в позиции, Maintenant, je suis dans une position. когда либо я прошу, либо не прошу. Мне несложно выйти вот работать с травмой. Я сейчас переживаю стыд. Et maintenant, j'ai honte. Comment je t'ai fait honte? Как я тебя заставляю чувствовать стыд? В том-то и дело, что ты не делаешь ничего. Tu fais rien. Moi, j'imagine que j'ai contribué à ta honte. Но мне все-таки кажется, что я какой-то вклад внес. Parce que on est en interaction tous les deux. Потому что мы
ну, et que ta honte vient в dans общении notre сейчас interaction. каком-то. И твой стыд появился во время общения. Ну вот у меня есть такое ожидание все равно, J'ai une attente что ты за меня это сделаешь. que c'est toi qui vas Ты предложишь, faire quelque chose что ты скажешь, давай там. pour moi, То que есть, tu vas решение proposer принять quelque что-то. chose, que tu vas prendre les responsabilités, que tu vas prendre la décision. Я не понимаю связь со стыдом. Mais Этот mécanisme, я je чувствую. comprends pas comment c'est lié, le mécanisme То есть я habituel. продолжаю не брать на себя ответственность. Je continue à ne pas prendre les responsabilités. D'accord. Может быть, с этим. Peut-être c'est comme ça. Alors, Может peut-être- быть, ты свидетель, alors, да. Est-ce que ça veut dire que ma manière de te faire honte, То есть значит ли это, что то, как я тебя заставляю испытывать ça n'a стыд, pas été en faisant quelque chose de particulier, это не то, потому что я как-то что-то сделал, mais au contraire en ne faisant pas. но скорее потому, что я ничего не сделал. И то, что ты являешься свидетелем вот, моих колебаний, Et que tu vois comme j'hésite maintenant. нерешительность. Alors peut-être c'est un peu maladroit de ma part, Ну, может быть, это как-то не очень хорошо с моей стороны. mais c'est vrai que j'ai pas envie de faire quelque chose. Là, je dis une généralité, hein. Но на самом деле это правда, что мне, в принципе, не хочется что-то делать J'ai pas envie de faire quelque chose pour toi, для тебя. au sens de faire quelque chose à ta place. В том смысле, чтобы делать что-то за тебя. Idéalement, ce que je souhaite faire Потому что в idéале я бы хотел avec quelqu'un que j'accompagne, с кем-то, кого я сопровождаю, c'est d'essayer de rendre cette personne capable de faire. это попытаться сделать этого человека способным самому, Mais pas de faire pour elle. но не делать за него ничего. Tu comprends ce que je veux dire? Понимаешь, что? Я понимаю. Я понимаю, что я сейчас нахожусь вот в процессе выбора. Да нет, я сейчас понял, что в принципе мне ничто не мешает просить помощи. Je me souviens que, Это уже en général, rien ne m'empêche de demander de l'aide, ты будешь решать, и группа будет решать. mais c'est toi et le groupe de faire quelque chose, de rejeter ou pas. Si, moi j'ai compris qu'il y a quelque chose qui t'empêche de demander de l'aide. Я понял кое-что, что мешает тебе попросить помощи. Et ce que je pense, c'est que peut-être, И я думаю, что, dans может ton быть, expérience, в твоем опыте, quand tu demandes de l'aide когда ты просишь помощи, et que quelqu'un te donne de l'aide, и что кто-то тебе дает помощь, cette personne, dans ton expérience, elle prend du pouvoir sur toi. в твоем опыте этот человек принимает какую-то власть для тебя, Et toi, над тобой. donc tu es diminué. И тогда ты уменьшен. Да, я попадаю в зависимость. Oui, je deviens dépendant. Voilà. Et moi, ce que je voulais essayer А я хотел попробовать avec toi, с тобой c'est de te donner de l'aide, mais en restant dessous toi. попытаться дать тебе помощь, но остаться ниже тебя, Soutenir, поддержать. me tenir dessous. Это один и тот же корень по-французски. Поддержать и держаться под, Pour que по-русски. tu puisses, toi, Чтобы ты, faire ce que tu as à faire. чтобы ты мог сделать то, что ты сделал. Я почувствовал. Je le sens. На самом деле достаточно будет твоей поддержки. Сейчас мне уже не так важно сама работа по травме. Le travail avec le trauma, Мне достаточно важно вот это c'est important. вся работа, Le travail, твоя помощь, ton поддержка. soutien, ton aide. И сейчас я могу попросить помощи, независимо от того, что дальше будет. Maintenant, je peux demander de soutien Ну, я обращусь к malgré этому. ce qui suit. Ну, то есть я сделаю свой ход, твой ход или ход группы, я просто не могу Et ton pas ou le pas du groupe, je vais tout simplement observer tout ça et attendre et éprouver.
То есть я прошу о помощи тебя, Donc je te demande de m'aider, поддержки групп, поддержку je demande le soutien de groupe по проработке травмы, pour которые... travailler le trauma, mon trauma. Ну, я много интригую, это была попытка C'est убийства. Но tu мне на es самом деле важно, de meurtrier. важно вот это вот место. Moi, ce qui me paraît important, c'est tout le processus que tu viens de traverser, Мне кажется важным это весь вот этот опыт, который ты только что пережил, qui est comme on parlait ce matin des fondations, мы сегодня утром говорили о фундаменте, comme poser des fondements pour une maison que tu vas construire, que nous allons construire peut-être avec toi это как бы построить фундамент для дома, который dans les jours qui viennent, мы, возможно, с тобой вместе mais построим, peut-être surtout aussi après. но, возможно, и так, и после. Да, это очень важно. C'est très important. Спасибо. Merci. Merci de cette rencontre, toi aussi. Спасибо за встречу тебе тоже.